ценовой категории нужно подобрать лучший вариант, который есть. Ну все, без проблем. Если вы даете техзадания Volvo, Scania, Mercedes, MAN, DAF, Iveco, КамАЗ, это больше машин, которые будут у нас же в работе. Результаты их проверок вы видите. Если не будет живой Scania, ну нету живой Scania, которая вам послужит в ближайшие там полгода-год, сейчас в продаже под ваши критерии, ее просто нету. Но есть MAN живой. Хотите брать MAN? Берите, если готовы. Не хотите, ищем дальше Scania? Да давайте ищем дальше Scania. Попадется в течение месяца эта Scania хорошая, да замечательно, берите, вопрос закрыли. Не попадется, так где же ее взять-то? На что-то глаза закрывать, на какие-то недостатки, на перегревы, на скрутки мы тоже не будем. Все фиксируется в режиме онлайн, вся проверка. Ищем лучше, все ищем лучше. Чтобы было возможности больше, чтобы вы в течение этого месяца все-таки нашли и определились. Давайте рассматривать все по максимуму.